Ну что, всем привет, это я, Вячеслав, на своем канале. Привет, Ютуб, привет всем рыбакам, любителям зимней рыбалки. Сидим на Налима, стучим. Вот видите, как много народу собралось. Человек 7. Сейчас время уже 7:30. Находимся на реке Вилюй, Якутия. Вот лунку сделал на 15 сантиметров. Лед толщиной где-то метр, глубина 4 метра, 4-6 метров. Вот сидим, пока никто не взял, только что сели, недавно сели. Вот так-то уж, ребята, такой вот у нас лов. Погода где-то минус 20. Наживили кусочек этого плотвы. Должны поймать на это. Тары я рыбля, че вот то? Колям, блядь, тук-тук-тук. Пока нету ни одной поклевки. Тут на течении сидим. Течение присутствует. Глубоко 5-6 метров. Вот напротив меня Павел сидит. И вот его родственники. Там Рева сидит. Там Петр сидит. Уже, да? Ты бильдари не ади? Ты ган, уган. А, ты блин. А сейчас я вам покажу свою снасть, скажем, вот тут такая вот, вот такую вот свинец мы отливаем на форме, и вот голова плотвички, вот с двух сторон так на резинке зафиксирую, фиксируем, и чтобы она не болталась. Так вот. И должен взять.
Вот у нас такая вот у нас природа. Край у нас такой красивый. Сопочки. Ельник. Погода красивая. А, не погода, а край красивый. А погода отличная. Ветра нету. Штиль. Полный штиль. Они кумите галла. Аспало. Говорит, что вчера вот тоже стучали и Кахал бы кадеба, ухилу гитта. А, три штуки взяли, говорит. В это время же жидва их взяли. Что-то сегодня запаздывает. Пока нету ни одной поклевки. О, кок, есть. Во. Вытаскиваете же. О, во. Видите? Взял. Красиво. Во, есть одна поклевка. Я же говорил, что Павел вытащит первую рыбку. Пошла коса на камень. Пойдем посмотрим рыбку. Ох ты, налипчик. Килограмм на 4 есть. 3-4. Хорошо взял. Ага. Вчера еще мужчины были. С почином тебя, Павел. С почином. На голову взял, да? Сидеть, ждать клевки.
так вот, дорогие друзья, вот так вот мы ловим налимов. Есть поклевка. Ага. Давай. Есть поклевка, говорит. Да, чем я хлеблю. Come on. Ко мне иди. Ко мне. Да? У меня вкусная рыба. Голова плотвы вкусная, свежая. О, Сход. Почти голяма вода, тем мусту гарта, да? Надо постекать, на что пух капитальный.